Всем всем привет! Ну и в этом видео я вам покажу свои покупки из косметики и также всю мою косметику. Давайте же мы начнем с покупки. Первая покупка это вот такая вот кисточка от Procos Такая вот она пушистая, мягкая. В общем, мне она очень понравилась, поэтому я ее купила. Стоила она дорого, около сомов 300. Далее это тональный крем от Борджус. В пятом номере стоил он довольно много, я даже не думала, что он столько стоит, где-то 500 или 600, даже 700 сумм. Дальше вот такие вот два сердечка, это для того, чтобы расшивать, это пер, первый, такого персика розового вот, и фиолетовый. Вот. Дальше вот такой вот белый карандашик. Это для подводки внутреннего века. То есть вот здесь он служит как для теней. Очень клевый. Нравится мне. Поэтому я купила второй. Тоже такой, только черный. Это у нас номер один. А этот номер два. И оба они от Эрли Курас. Вот. Ну, тут две палетки, которых я уже снимала видео. Это Арифлейм. Такая вот палеточка. Сейчас покажу. Вот такая вот палеточка. И также руберу вот, уже вот такая вот. Вот, ну давайте же мы перейдем к косметичке. Косметичка у меня вот такая вот, черненькая. Вот тут золотой замочек. Так мы ее открываем, и что мы здесь видим? Первое это вот такой вот, вот такие вот тени от пупа. Здесь 4 цвета в номере 16. Так, здесь у нас вот такие вот четыре цвета. Фиолетовый, такой золотистый, серебристый и такой беленький. Тут также зеркальце. Вот. Дальше здесь у нас такая вот помадка, которая мне очень нравится, в номере 30. Такая вот колбан у нее. И она вот такого вот цвета, как консилер. Дальше это вот такая вот тушь от Макс. Очень хорошая. Дальше вот точно такой же крем, только в 52-м оттенке. Но что у меня цвет тоже изменился, и он стал как бы потемнее чуть-чуть. Вот. Дальше это вот такой вот, вот такая вот помадка. Я не могу это назвать плеском, Потому что у него совсем не блеск Тоже такого тонального оттенка Дальше это вот такая вот помада От Крупы Вот такой вот цвет у нее Мне она тоже очень нравится Очень красивая Оформление тоже очень красивое В общем супер помадка она не переносит, ну, но, ну, в общем, хорошая. Дальше это невея, интенсивная защита. Такая вот гигиеническая помада. Вот такая. Это для ну, зимы, чтобы. Тут вот такая вот есть блеск, такой розовый. Вот тут чердейки. Потом вот такая вот кисточка от Марикей. Тоже очень мягкая. Вот Марикей. Я не знаю, почему меня не вкусили. Простите, пожалуйста. Дальше вот такой вот карандаш от Эль Кроза. В номере 309 Черный. Вот Какой-то серый черный. Дальше вот такая вот кисточка для теней. Вот такая вот точка от мебели. Тушь, точнее. Точка, говорю. Дальше вот такой вот белый карандаш от Golden Rose. В номере 301. Потом вот такая вот кисточка. Тоже очень красивая. Мне очень нравится. Вот, дальше вот такая вот кисточка Для помадки Дальше вот такая кисточка Для теней Ножнички Такой вот карандашик Здесь такая вот кисточка Чтобы растушевать И здесь Ну, не карандашик, а вот такой вот Ну, она как карандашик ну и дальше здесь опять такая вот кисточка. Здесь такая вот, вот визитка у подруг. Студия красоты. И вот такие вот здесь. И, В общем, мне очень нравится. У меня сейчас вот... Скажу. У меня семь кистей. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, вот, семь. В общем, это была вся моя косметика. Вот. Ну, в общем, я надеюсь, вам понравилось это видео. Если же да, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал и оставляйте свои замечательные комментарии внизу. И у меня уже болела глаза, потому что мне светильник светил долго очень много. Вот там же у меня на лице сейчас пудра. Ну вот, это все, всем пока. И завтра вам покажу мой макияж школ. Ну это все. Всем пока.